Ух ты, Степа поймал такую рыбу. Ух ты, Степа. Но ты такую еще не ловил, конечно. Ух ты, она еще... Ой-ой-ой. Ну, что делать будешь теперь? Что будешь делать? Рыба-то огромная. Даже растерялся, не знаю, что делать с ней. Привык, кусочками режут ему. Чуть ли не филе дают. Что? Что? Ой, ты в шоке. Выдра в шоке.